Здравствуйте. Вы в городе здоровья. Недавно в Калифорнии была арестована громко храпящая женщина. Сосед добился ее ареста прямо среди ночи за шум в неположенное время. А ведь должен был вызвать врача. Наш сегодняшний разговор о храпе, а говорить будем с терапевтом, кардиологом и семейным доктором Аллой Михайловной Шевченко. Здравствуйте, Алла Михайловна. Здравствуйте. Алла Михайловна, храп всегда повод для шуток, может быть, дурацких. Даже в художественной литературе храпун – это такой отвратительный толстяк, часто, отравляющий жизнь всем и каждому. А вот на самом деле кто храпит чаще всего? По статистике 30% населения мира до 60 лет храпят. После 60 храпят 60% населения мира. Чаще, конечно, мужчины. Так. Но дети тоже храпят. От 2 до 6 лет процент до 15%. Причем с тяжелыми формами нарушения дыхания во сне 3% храпунов. Вот так вот. Давайте послушаем, как о проблеме храпа и о методах борьбы с ним рассуждают одесситы. Все храпят. А почему? Так вот получается. Насколько я знаю, от избытка тестостерона. Я считаю, что это что-то с легкими или гортань вот здесь вот, горло. А сами не храпите? Нет, Бог миловал. Я храплю, не знаю почему. Муж храпит. А почему? Без понятия. Мой муж храпел, стены дрожали. Я была несчастный человек, потому что у него был астматический бронхит. Я считаю, это легкие, это бронхи, это страшное дело. Надо, конечно, лечиться. Будьте здоровы. Бывает, что в носу, как эта болезнь называется, полипы в носу. Но в основном храп, это, мне кажется, дыхание связано с работой легких. Храп – это такая распространенная очень проблема. Я считаю, это просто с горлом что-то, нездоровое горло. Из-за этого люди храпят. Что там происходит с маленьким язычком, который вот находится в горле? Храп, когда это верхнее небо вибрирует при храпе. Чтобы не храпеть, надо на бок повернуться или повыше голову положить, я так думаю. Не знаю, не знаю. Никто не храпит? Нет. Храп – это проблема с сердцем. Я так думаю. Я думаю, неудобное положение головы во время сна. Это тоже влияет на храп. Я сам храплю. Причем колоритно так, по-настоящему. Почему? Ну почему? Потому что так создана физиология моя, наверное. Как-то боретесь с этим? Да, конечно. Отдельный номер заказываю. Я не храплю. Говорят, что это проблемы с сердцем. Ну и не знаю, правда ли это. Ну, есть всякие там средства, маски, но и мы не пользуемся. Почему все-таки мы храпим, и взрослые, и дети? Я бы разделила все причины храпа у взрослых на две группы. Одна лор-группа, вторая не лор-группа. Лор-группа – это врожденные дефекты, связанные с узостью носовых ходов и глотки. Это наличие кривизны носовой перегородки, это полипы в носовой полости, это низко расположенное мягкое небо, это большой небный язычок. Это вариант с недоразвитием нижней челюсти. Так. Это все относится к категории достаточно вроде бы значимых, но не так часто встречающихся в популяции причин храпа. А другая группа, я бы сказала, это не лор-группа, куда относится значительно большее количество людей. И вот здесь первое место занимают люди полные. Люди, у которых объем шеи, вот мужчины должны четко это знать по размеру воротничка, больше, чем 43 сантиметра, да, 43 размер рубашечки. И, соответственно, 37 сантиметров у женщин – это уже высокая степень риска, то есть больше, чем это. Почему? Потому что в целом ожирение шеи, даже если ваша анатомия тела не такая, скажем, ожиревшая, но шея крупная, полная, это является абсолютным условием для того, чтобы сдавливались дыхательные пути во сне. Второе – это люди, злоупотребляющие алкоголем во второй половине дня. То есть это ужин и ближе к ночи любят выпить определенную дозу алкоголя. Алкоголь вызывает две очень значимые вредные причины. То есть релаксирует мускулатуру, благодаря которому спадаются дыхательные пути. И второе – это убирается контроль мозга
над проходимостью дыхательных путей. Курильщики. У них хронический вариант химического ожога слизистой, который является уже причиной для того, чтобы слизистые были отечные, набухшие. Так. И точно так же никотин вызывает релакс. Злоупотребление снотворными, которые изобретены были в прошлом веке. То есть логика заключается в том, что снотворные транквилизаторы, которые относятся к группе бензодиазепиновых, они абсолютно точно расслабляют мускулатуру. Сейчас есть альтернативная группа снотворных транквилизаторов, которые не влияют на тонус дыхательной мускулатуры. Люди с гипотиреозом – это низкая функция щитовидной железы, при которой есть глобальное снижение мышечного тонуса, тенденция задержки воды, то есть слизистые, да, и дыхательные пути отечные слабо проходимы, и плюс тенденция к набору веса, то есть замыкается круг, опять ожирения приводит к тому, что происходит проблема. Люди, у которых есть вариант недоразвитая нижняя челюсть с детства. Объясним, какие причины, когда маленькая и слабая нижняя челюсть западают во время сна у пациента. Отдельно нужно сказать, это аллергический ринит, причем тот, который относится к категории круглогодичного. Это люди, которые обречены на многодневные, многолетние страдания, связанные с нарушением проходимости дыхательных путей. Это не так просто от нее избавиться, потому что понятие круглогодичный ринит очень часто есть у тех, у кого есть непереносимость бытовой пыли. А бытовая пыль – это непереносимость определенного рода клещей. Где это есть? Везде, где есть мягкая мебель. Это и ваша квартира, это и отель, и кресло самолета. Поэтому, как правило, это отдельная и очень значимая группа людей, расположенных на перспективу храпа с тяжелыми вариантами апноэ. Редкие варианты, у которых люди с диагнозом акромегалия, у которых просто анатомически крупный язык, он не помещается. И, скажем так, вот, то есть мы видим вот основные причины. У детей причины несколько другие. И тут надо обязательно точно сказать, что дети, у которых есть гипертрофия аденоидов и миндалин, на сегодняшний момент должна очень детализированно смотреться на предмет перспективных нарушений, связанных с обструкцией дыхательных путей. Если ваш ребенок, лор вам пытается сохранить лимфоидную ткань как вариант для иммунитета, но если вы делаете определенный метод диагностики, о котором скажем позже, и мы видим, что это не просто косметический храп, а храп с перспективой затруднения дыхательных путей, то у этого ребенка перспектива в школе быть невнимательным, называется синдром гиперактивного ребенка, списывают на его типаж. Соответственно, невозможность усидеть на месте, да? Плохая успеваемость. Дети, у которых есть перспективы замедления физического и психического развития, это все дети плохо дышащие. Дети точно так же с аллергическим ринитом и с недоразвитой нижней челюстью. И тут нужно очень важно обратить внимание родителей на то, что когда начинает расти ребенок, и у него не дышат дыхательные пути, он открывает рот, то перспектива того, что слабеет нижняя челюсть, она становится недоразвитой и потом смещается назад, формируется типаж ребеночка с птичьим лицом, скученность зубов вперед. Никто не может понять, на кого похож ребенок. Формирование горбинки на носу. Это уже тот типаж, который определяет структурные изменения лицевого черепа, которые обеспечат этому ребенку к 25-30 годам диагноз достаточно серьезного апноэ сна. И если это не устранить до 10-12 лет, даже если потом этот ребенок не будет полным, но строение лицевого черепа обеспечит нарушение дыхания. Вот такие причины. Как узнать, насколько опасен собственный храп? Есть ли какие-то объективные методы исследования храпа? Да, как мы сказали, есть храп косметический, который просто неприятен всем окружающим, кто рядом спит. А есть храп, который относится к категории протекающих с понятием апноэ, гипопноэ. Что это такое? Дыхательные пути ночью должны быть всегда открыты. Такое обязательное условие здорового сна. Если у человека спадаются дыхательные пути в результате ряда причин, которые мы назвали раньше, но не полностью, это называется гипопноэ, то есть снижение прохождения струи воздуха по спавшимся путям. И есть вариант обструкция, когда полностью закрываются дыхательные пути, это называется апноэ, апноэ сна, это самый грозный диагноз. Для того, чтобы увидеть эти моменты, как работает мозг и сердце во время сна, есть метод полисомнографии. Он изобретен был еще в прошлом веке, в 60-х, 70-х годах. Но до сегодняшнего значения не очень широко популярен, не знаком, не очень широко распространен. Хотя на сегодняшний момент в Америке есть комитет по борьбе, по профилактике и борьбе с гипертонией. Они считают, что первая причина, самая основная, формирование тяжелой артериальной гипертензии, толерантной к лечению, 3-4 препарата даешь, и препарат, и пациент не идет адекватно. Это именно формирование апноэ сна. Поэтому на сегодняшний момент нужно обязательно об этом рассказать
Вот как оно есть реально. Остановка дыхания, что это значит и к чему это может привести? Мы знаем таких пациентов, у которых за, скажем так, 7-8 часов ночного сна остановка дыхания суммарно может достигать 3-4 часа. Как это выражается в функциональном состоянии мозга этого человека? Мозг практически не спит, он хронически подбуживается. Тогда, когда у человека происходит смыкание дыхательных путей, смыкание, неполное или полное, это дает абсолютно точно микропробуждение, сигнал к микропробуждению мозга. Мозг пробуждается и посылает импульс на мускулатуру приоткрыться, вдохнуть, делать глубже вдох. И поэтому для этих пациентов характерно храп с эпизодами замирания при храпе и потом вздрагивания. Так вот, причина заключается в том, что частое микропробуждение мозга, а это бывает до 400-500 раз за ночь, полисонография это рисует, с эпизодами пауз в дыхании до минуты, больше минуты, грозит следующим. Во-первых, у человека формируется из-за того, что неправильный вариант сна ночью, у человека формируется тяжелая артериальная гипертензия, как мы сказали, нарушение ритма сердца в ночное время, перспектива инсульта, инфаркта в ночное время, смерть во сне. Поэтому, как это выражено еще на обмене веществ мозга? Мы знаем, что фаза глубокого сна мозга является функционально очень важной для человека. В фазу глубокого сна происходит выработка гормона молодости, соматотропного гормона. Когда человек перестал уже расти, то какая функция соматотропного гормона во взрослом теле? Это сжигание жира ночью. Поэтому люди, у которых функция этого гормона ночью сохранена, они всегда стройные, они не склонны к полноте. Те, у которых эта функция выключена за счет апноэ и гипопноэ сна, они набирают вес очень быстро. И практически это тот контингент людей, который не теряет вес на фоне диеты, колоражного ограничения, спортивных изнурений. Это практически бесполезно. Второе. Значит, люди теряют в фазу глубокого сна выработку тестостерона. Поэтому ранние половые проблемы у молодых людей, храпунов, это абсолютно уже на сегодняшний момент закономерно. Потеря мелатонина, гормона сна. Поэтому люди, не имеющие полноценной фазы мелатонина ночью, не вырабатывают серотонин днем. Эти люди просыпаются с утра абсолютно не отдохнувшие. Даже если он спит 8, 10, 12 часов, у него никогда в теле нет утром энергии. У него начинаются ранние когнитивные проблемы, это потеря памяти. То есть человек жалуется, что он практически ничего не может помнить без блокнота. Достаточно значимо. В 35 лет, уже в 30 лет уже есть такая жалоба. Дневная неработоспособность, постоянная сонливость. Люди, у которых ночью очень часто мочеизнурение. И урологи ищут у них простатиты, ищут гиперплазию предстательной железы, а это просто за счет резких колебаний грудной клетки происходит избыточный вариант выработки антидиуретического гормона, который постоянно посылает позывы на обильное мочеиспускание. Поэтому вот эта функция тоже относится к категории беспокоящих людей. И вообще, как выглядит человечек, у которого есть вот это апноэ сна. Его еще описал Диккенс в посмертных записках Пиквикского клуба. Там был персонаж Джо. Это был полный юноша с красным лицом, с короткой шеей, который хронически засыпал и начинал храпеть в самых неудобных местах. Сел, да. К этому надо добавить, что у них очень часто налитые кровью глаза, низкий тембр голоса, и они хронически уставшие. Да. То есть вот это симптомокомплекс апнойщика. Как избавиться от храпа раз и навсегда? Ведь очень много клиник, центров, институтов в мире работают над этой проблемой, и, я думаю, успешно. Вот насколько эффективны те методы, которые предлагают сегодня самые разные клиники и разные врачи в нашей стране? Методы различны, и перспективы излечения храпа, опять же, различны в зависимости от того, насколько запущена тема и насколько есть перспектива сочетания у одного пациента несколько имеющихся симптомов, да, объединенных в его теле. Называем все, которые относятся к категории «абсолютно нужно попробовать применить». Нужно. Если вы имеете избыточную массу тела, вы должны потерять вес. Абсолютно документировано, что потеря 10% массы тела уменьшает вариант апноэ на 50-70%. Если вы только начинающийся храпун, без еще синдрома апноэ, то потеря даже 5% веса полностью уберет храп.
То есть уменьшение объема шеи является прямой причиной к тому, что улучшено движение воздуха по дыхательным путям в горизонтальном положении. Следующий момент. Если вы злостный курильщик, пересмотрите, пожалуйста, отношение к никотину, потому что сколько про него много не говорят, но в данной теме избавление от никотиновой зависимости приведет к тому, что зев, мягкое небо перестают отекать от того, что химический ожог их сжигает. И таким образом проходимость по дыхательным путям уменьшается. Если вы имеете низкую функцию щитовидной железы, вы должны обязательно заниматься лечением гипотиреоза, потому что само первостепенное лечение гипотиреоза избавит вас уже от храпа, от полноты, от рыхлости тканей. Если вы злоупотребляете алкоголем, то четко помните о том, что во второй половине дня алкоголь должен быть желательно вообще отменен, потому что на сегодняшний момент та доза, которая считается в нашей популяции правильной, рациональной, незначимой, это 200-250 мл крепких напитков. Так вот, замечено, что вот эта доза у человека, имеющего синдром апноэ-гипопноэ, вызывает обструкцию дыхательных путей, ухудшение проходимости дыхательных путей на 70-80%. И у этого человека, который имеет анатомические предрасположенности к этому, плюс алкоголь, высокая смерть, высокий риск смерти в ночное время. Поэтому алкоголь пересмотреть однозначно и попытаться избавиться от этой привычки. Следующий момент – позиционное лечение. Да? Если у вас нет апноэ сна, а вы просто храпун и создаете неудобства в вашей семье, то есть совершенно доброкачественные методы лечения. Это подарить вам пижаму, где есть карман, пришитый между лопатками, и туда кладется теннисный мячик. И 3-4 недели неудобного пребывания, да, с этим мячиком в межлопаточной области абсолютно у пациента выбивает рефлекс спать на спине. Следующий момент – приподнять изголовье кровати. Но приподнять изголовье нужно таким образом, чтобы не шея была перпендикулярна к туловищу, высоко поднятые подушки. Шея всегда должна быть, голова всегда должна быть параллельно туловищу. А приподнять так, чтобы от уровня таза под матрасом был какой-то вариант валика, да, который приподнимает тело равномерно, сантиметров на 10. Так. И правильные ортопедические подушки в данном случае тоже играют эту функцию. Так. Есть момент, связанный с тем, что если вы имеете хронический аллергический ринит, у вас постоянно заложен нос, абсолютно точно сосудосуживающие капли относятся к категории более чем 5-7 дней категорически принимать нельзя. Есть методы, которые позволяют держать носовые пазухи рационально расширенными за счет другой группы медикаментов. Лор-врачи в данном случае скажут, какая это группа, которой нет привыкания. Мы не рекламируем, да, эту тему. Мы просто хотим сказать, что есть еще механические носорасширители. Это такие насадочки, которые можно попробовать пациенту одевать на ночь на носовые, соответственно, раковинки. Да. Определить, насколько они вам подойдут, не подойдут, элементарно. Если вы раздвигаете крылья носа и у вас улучшается носовое дыхание, то вы можете пробовать эти насадки. Есть люди, у которых, как мы говорили, неправильно развита нижняя челюсть, и она западает ночью во сне. Для них есть другой вариант лечения. Для них продается капа. Она похожа на спортивную капу. Это такой пластик, который вы перед сном бросаете в горячую воду, он разогревается, вы одеваете это на верхнюю челюсть, а нижнюю вы двигаете вперед. Капа остывает, и у вас получается подпорочка для нижней челюсти в виде верхней челюсти. У вас никогда ночью нижняя челюсть не сползет и не закроет дыхание. Это тоже физиологический, не медикаментозный метод. Очень интересные способы лечения храпа с помощью упражнений. Да, 3 простых упражнения. В интернете работают ли они? Работают. 3 простых упражнения, да. Их нужно делать 30 раз утром и 30 раз вечером. Первое упражнение. Вынимаете язык и прижимаете к нижней челюсти. Застываете в этом положении на 2-3 секунды и говорите звук «и». И это 25-30 раз утром и, соответственно, вечером. Второе упражнение. Принцип заключается в том, что вы кулачком упираетесь в нижнюю челюсть и работаете нижней челюстью на перемещение вперед-назад. Но кулаком создаете сопротивление. Это резко укрепляет мускулатуру дна зева и способствует тоже уменьшению храпа. И следующий момент – это берете точно так же 30 упражнений утром и вечером. И третье хорошее упражнение. Носите в ротовой полости, замыкаете, плотно стягиваете челюсти, палочку, пластиковую палочку, и 3-4 минуты эту палочку держите во рту. Достаточно тяжелое упражнение. Но тренируются мышцы челюсти, и самое главное, что эффект после действия, тонус мускулатуры остается на 30 минут. Это позволяет без храпа заснуть этому пациенту и всем членам семьи.
Это очень значимо, да? Есть подбуживающие методы. Если с пациентом рядом спит жена, то подбуживающим методом является локоть жены. А если пациент спит один, у него есть перспектива купить браслетик, который имеет абсолютно четкую сигнальную систему. Если вы начинаете храпеть, он вас будет. И таким образом вот эти подбуживающие механизмы позволяют вам перевернуться. Но если у пациента есть синдром апноэ, вот тут надо четко сказать, храп без апноэ и храп с апноэ. Когда мозг его хронически не спит и так, то подбуживающие устройства относятся к категории запрещенных. То есть они, наоборот, только усугубляют. Придвигаемся к теме оперативного лечения храпа. На сегодняшний момент, если этот храп обусловлен той лор-патологией, которая имеет проявление в виде начальных воздухоносных путей, то есть крупные миндалины, прооперируйте, да, есть крупные аденоиды, прооперируйте, тут надо про детей сказать отдельно. Если есть искривление носовой перегородки, которое значимо для воздухоносных путей, полипы в носу, это все да. Но все, что касается, начиная уровня мягкого неба и дальше, потому что чаще всего причина храпа – это обструкция на уровне корня языка и надгортанника, куда лор-операции не распространяются. И операции на небе на сегодняшний момент, если у вас удлиненное небо или низкопосаженное небо, удлиненный небный язычок, они относятся к категории на сегодняшний момент лорами, рассматривающиеся как неэффективные и даже вредные, потому что деформация мягкого неба, которая формируется в операционном периоде, и перспектива постоянного заглатывания, потому что пища попадает в дыхательные пути очень часто, перспектива аспирации, тоже очень неблагоприятные, плохие последствия этой операции и не устраняют храп как таковые. А мягкое небо, этот язычок, он же является как раз преградой для того, чтобы пища не попадала в дыхательные пути. Убираем эту компенсацию, получаем другой побочный эффект, а храп все равно остается. Так что же делать тем, у кого появляется и задокументирована перспектива иметь апноэ или есть это апноэ? Есть великолепный метод, который позволяет действительно уменьшить огромное количество медикаментов, обусловленное тем, что вы гипертоник, что вы имеете сахарный диабет, что вы имеете гипотиреоз, которые развились в результате ваших метаболических проблем. Вы относитесь к категории счастливчиков, если вам подойдет метод СИПАП-терапия. Этот метод относится к категории портативного приборчика, который работает за ваш мозг. Это ваш мозг спит, а приборчик работает. Он постоянно контролирует, чтобы ваши дыхательные пути ночью были открытыми. За счет того, что он создает положительное давление в дыхательных путях. Как это происходит? Вы к этому приборчику подсоединяете пациента с помощью трубочки, тонкой, деликатной, силиконовой, и масочки, и все. Выглядит это очень эстетично, это легко пользоваться, это очень приемлемо для пациента. И пациент с этим приборчиком, который расположен на тумбочке, спит. Просыпается совершенно с другим состоянием бодрости мозга. То есть он говорит, я так спал в лет 17-18, когда мне было, полон сил. Днем исчезает сонливость. Нормализуются цифры давления, потому что у кардиологов есть абсолютно точное понимание, что если перед вами пациент, у которого есть ночная гипертония, причем специфическая ночная гипертония, цифры ночью больше, чем днем, и очень высокие цифры диастолические, нижние цифры, как пациенты их называют. Так вот, когда этот пациент только просыпается, меняет положение тела, у него его цифры падают, да, он надышался, у него улучшилось обогащение мозга кислородом, у него цифры падают без коррекции медикаментозной. То есть, если у вас есть вот такая сложная к лечению гипертония, то вы значительно облегчите течение этой гипертонии. Если у вас есть ночные нарушения ритма сердца, которые чреваты остановкой сердца, фибрилляцией, инфарктами, нарушениями, соответственно, мозгового кровообращения из-за того, что ритм сердца определяет качество мозгового кровообращения ночью, вы избавитесь от перспективы получения инсульта, инфаркта. У вас резко улучшится качество обмена веществ. Вы начнете худеть во сне. Это тот метод, о котором все мечтают. Моделям рекомендую спать 8 часов. Почему? Почему одним помогает, другим нет? Потому что у вас начнется вырабатываться вот этот соматотропный гормон, который начнет сжигать жиры. У вас улучшится память. Поэтому на сегодняшний момент кому можно рекомендовать этот метод лечения? Тому, у которых уже есть гипертония первой степени, уже есть дневная сонливость, отсутствие работоспособности, да, в первой половине дня, головные боли сразу после сна, варианты с полной шейкой,
Если воротничок, как мы сказали, 43 у мужчины и выше, а у женщины размер шеи 37 сантиметров, пожалуйста, сделайте себе диагностику эту. Значит, следующий момент. Люди с сахарным диабетом, люди с имевшимися уже инфарктами, инсультами, чтобы не было перспективы повторения, потому что не исключено, что может быть второй и третий. Люди с гипотиреозом, да, люди, у которых есть хроническое нарушение сна, и они прибегают к снотворным, люди, которые часто мочатся ночью, люди, которые просыпаются с изжогой утром, вот эти варианты рефлюкса кислоты. Почему это происходит? Сделайте себе диагностику. То есть это метод, который может вылечить или остановить огромное количество заболеваний. Как помочь маленьким детям? Значит, нужно сказать следующее, что в отношении детей, вот если лоры очень хорошо берутся за оперативное лечение аденоидов, крупных миндалин, у взрослых людей, то детям, как бы у взрослых уже и нет вроде аденоидов, лоры говорят, то детям, есть, то детям они очень долго это берегут, потому что то, что было в прошлом веке, всем резали, сейчас тактика такая, всем все сохранять, так вот здесь должно быть четкое правило. Если вы определяете, что у ребенка в результате полисомнографии обнаружена тяжелая форма обструкции, то есть у него апноэ и гипопноэ, 5 эпизодов в час, ухудшение качества подачи кислорода в крови – это абсолютное показание для того, чтобы ребенка оперировать по поводу разросшихся полипов, миндалин, аденоидов. И это убережет ребенка от перспективной гипертонической болезни в подростковом периоде жизни и даст ребенку энергию и правильное развитие мозга. Правда ли, что человеку с нарушениями дыхания, с храпом, очень нужно поостеречься, прежде чем поехать в горы, отдохнуть, погулять, поработать? Верно или нет? Да, абсолютно верно. Потому что разрежение кислорода в горной местности обязательно усугубит его дыхательный дефицит. Но если этот пациент имеет СИПАП-терапию, у него есть этот приборчик, то я бы сказала, что такому пациенту можно будет всюду отдыхать. В нашей студии была Алла Михайловна Шевченко. Всего доброго.